Игра была сложной, потому что все команды сильные, все как бы лидеры вот, в своем дивизионе. И трехдневный такой тур, как бы на выбывание, было сложно. Поэтому к концу совсем сил не осталось, и мы собрались уже, выиграли. Страшно не было, мы были уверены с самого начала, настраивались на победу, поэтому страшно не было. Мы ждали эту победу с самого начала и, как каждый спортсмен, мечтали победить на первой же игре. Вот, но знали, что соперники серьезно сильные, поэтому мы готовились тоже достаточно серьезно провели тренировочные сборы перед финалом. Значит, сильный ключевой игрок у нас на, на предыдущей игре выпал, то есть у него серьезная травма, и э, на сегодняшнюю игру ребята настраивались, потому что соперник именитый. Ну, дальше у нас планы 90%, что мы на следующий год будем заявляться в высшей лиге, значит, по высшей лиге. Но еще, как говорится, думаем, считаем, смотрим. Ну и, конечно, ждем поддержки наших жителей города Севастополя. Но ну, мы сегодня видим, что жители города Севастополя любят баскетбол, они приходят в наши встречи. Поэтому ради жителей Севастополя мы, конечно, сделаем команду, которая будет интересно смотреть. И понятно, что высшую лигу интереснее смотреть. Я думаю, что мы для города сделаем команду высшей лиги. Э -э ну, дело в том, что у нас еще в первой игре, когда мы играли уже тут в Севастополе, получил травму центровой один, он уже вторую и третью игру не играл. И вчера э Андрей Костко, то есть один из лидеров, и Иван Барташ, тоже наш задний первый номер, тоже получили микротравмы, поэтому сегодня они играли уже как бы не в полную силу. И, и самое основное, это почему мы сегодня, как бы сказать, не играли очково очко с хорошей командой, это ваша команда Мусон Севастополь, потому что у нас ни у кого, в принципе, с наших снайперов не пошел бросок. Это самое основное. Все-таки надо приезжать на день раньше на соревнования, потому что в день приезда очень тяжело играть. И мы с черкасскими малпами очень тяжело сражались, и практически тоже очково очко. У нас получились две игры предыдущих. Если бы мы дали слабинку какую-то или дали отдохнуть больше нашим лидерам, то мы не попали бы в финал. Поэтому надо было сражаться в каждой игре. Поэтому к основной игре мы подошли более усталыми, наверное, чем ваша команда Севастополь. Что не сложилось? Ну, тренер уже, наверное, сказал, что выехало у нас 8 игроков, которые могут ...поддерживать игровой ритм, могут играть. Осталось из них шестеро. Вот. Это, я считаю, главная причина. Один человек травмировался, второй человек заболел, с температурой играл. И я считаю, что это главная причина. По организации самого турнира, турнир организован на самом высоком уровне, потому что мы ездим по всей Украине, ездим по всем городам и такого человеческого отношения к игрокам к судьям, к тренерам, организаторы молодцы. В этом плане только одни комплименты можно сказать. Поздравляю команду, которая победила, потому что люди победили заслуженно. Команда хорошая. 8-9 человек равноценных, которые меняются, стараются выигрывать тот, кто больше хочет и тот, кто сильнее. Так что по выигрышу никаких вопросов нету я считаю, что три команды Запорожье, Бутсервис и Мусон, это команды одного уровня. И если бы, например, турнир был в Запорожье, совсем по-другому могло бы быть медали у других команд. И если бы в Сарнах было, я думаю, тоже домашние стены, домашние зрители. Семья, поддержка родных, трибун, я думаю, могло быть совсем по-другому. Три команды одного уровня. А остальные чуть слабее. Хотя они старались, молодцы. Мариуполь молодец, хорошая команда. Видно, что тренерский штаб поработал за год очень хорошо, в том году мы с ними играли. Ребята добавили, работа ведется. Вот. И черкасские малпы тоже перспективные ребята, которые показали хороший уровень игры.